Добрый день, город Одесса. У нас сегодня на обзоре однокомнатная квартира ЖК Континент. 7-й этаж 12-этажного дома, 35 квадратных метров с евроремонтом. Пошлите на экскурсию. Сейчас мы находимся в кухне, 10 квадратных метров. Новая встроенная кухня, новая техника, холодильник. Это наша спальня, 16 квадратных метров. Новая кровать, матрас, телевизор, кондиционер. Наша входная зона, шкаф, прихожая. Наш совмещенный санузел, современная облицовка, все новое. Цена данного объекта $55 000, и мы еще поторгуемся. Звоните, ваша Ольга Добровольская.